Без салонов и дорогих косметических средств привожу шершавую кожу стоп в полный порядок. Сначала кожу стоп хорошо распариваю. На таз горячей воды добавляю 2-3 горстки морской соли. У меня соль пешафитная, она очень хорошо снижает потливость стоп. Если есть такая проблема, купите такую соль, она продается в Магните, есть в Фикс-прайсе, во многих других магазинах. Затем при помощи пилок счищаю всю сухую кожу. Чистится она очень хорошо. Затем делаю следующий раствор. Беру глицерин и нашатырный спирт в пропорции 50 на 50. Если на стопах есть трещины, можно добавить пол чайной ложки облепихового масла. Очень хорошо, оно залечивает все раны, все трещины, приводит кожу в полный порядок. И теперь эту смесь втираю в кожу стоп. Сверху одеваю пакет, носок и 1 час держу эту смесь на ногах. И вот такой вот гладкой становится кожа после процедуры. Мягкие пяточки, без трещин, никакой шершавости и сухости. Достаточно сделать 2 раза, чтобы привести кожу стоп в полный порядок.